Дорогие студенты, мы очень рады участвовать в этом удивительном, неповторимом празднике, в Дне физмата, потому что только на физмате учатся такие умные студенты, которые знают, что если деньги тратить с умом, то не будет ни ума, ни денег. студенты физмата могут шутить, смеяться, учить физику и математику одновременно. Так появилась наука и информатика. <плес> Только студенты физмата могут на предпрактике говорить, как настоящие физики. Мальчик, испарись. <плес> ну а о том, какие студенты физмата, мы подготовили фильм и предлагаем его вашему вниманию. Итак, внимание на экран. решили подарить деканату и всем студентам невиданный подарок. Мы впервые с детьми составили глобус физмата. Ну, естественно, что... К этому глобусу прилагается э, ну, такая вот световая конструкция, поскольку в этом году столетие со дня публикации теории относительности Эйнштейна и весь мир празднует день год света и световых технологий. Но вот такую световую технологию мы передаем на деканат физмата, чтобы она украшала этот глобус. Ну. И к этому глобусу мы передаем сертификат с тем, чтобы никакая налоговая никто к вам не ну, придрался, что это у вас тут такое. Вот. И мы очень просим. А нашу уважаюму івану прийняти прийнять колобусні мати. Шановні гості, шановні учасники нашого кінофестивалю, Я хочу сказати, що у 2011 році сигнал відправив нас на Марс. Ми до по сьогоднішній день ще там і знаходимося, Євгеній Васильович. Тому дякуємо і будемо вивчати історію, географію нашого фізбату. Дякую, ребята. Спасибо большое нашим дітям. У нас теж для вас є большой подарочек. Спасибо. Ми раді були вас бачити.